Это очень сложный вопрос, потому что сначала, конечно, нужно сходить на прием к врачу-онкологу и понять, что явилось причиной кашля. После облучения при раке молочной железы причины кашля может быть несколько. Это может быть как обычное простудное заболевание, или если мы говорим об осложнениях лучевой терапии, это может быть лучевой пульмонит. Соответственно, все зависит от степени пульмонита, что тоже должен определить доктор. Первая степень лучевого пульмонита не требует никакого лечения. При второй степени могут быть назначены отхаркивающие препараты, нестероидные противовоспалительные препараты, если нет температуры. Если уже присоединилась температура, то назначаются глюкокортикостероиды и антибиотики. Но назначение всех лекарственных препаратов должен очень строго делать лечащий врач и только после того, как будет точно поставлен диагноз лучевого пульмонита.